Миша, в общем, вот так я поставил сбоку. Вот такая вот установка. Как я умею сбоку. Они говорят, видно, так не пойдет. Я, короче, снимаю его и ухожу отсюда. Не завидую я Мише. Суть претензии клиента в том, что кондиционер виден со стороны квартиры. Но зачастую это не самая главная проблема, потому что в большинстве новостроек в принципе вешать кондиционер на фасад запрещено. Что делать в этом случае? Есть специальное решение, так называемый теплоизоляционный короб, куда погружается кондиционер. Да, конечно, он съедает пространство, но если включить голову и воображение, то можно красиво обыграть данное решение. Сделать столешницу или чилл-зону.